Всем привет, ребята, меня зовут Саша, и это мой YouTube канал, да, ну а для своих, всем хай! Вы бы знали, насколько мне жарко, у меня нет ничего нормального сюда под пиджак, и нормальной одежды нет, поэтому мне максимально некомфортно, но допустим, сегодня немножко на этом, экстравагантном. Ну что же, уже прошло, по-моему, 2 месяца, ну почти 2 месяца, вот через неделю будет ровно 2 месяца с моего дня рождения. Я только сейчас, естественно, начинаю монтировать этот влог. Я не знаю, почему он так сильно затянулся, просто очень был, в принципе, апрель мне тяжело дался, было очень много таких вот каких-то депрессивных состояний, и очень много и пересдачи коллоквиумов, и все на свете. Я отдельно потом сниму видео, я так его и назову, примерно, моя депрессия. Потому что очень плохо себя чувствую, вообще ни за что не мог сесть, и вот недавно закралась мысль, что нужно сейчас жестко монтировать, возвращаться на YouTube, и именно поэтому у меня появилась какая-то вообще энергия, поэтому я снова здесь. Хоть и прошло очень много времени, как я уже сказал, но тем не менее я все равно хочу вам показать, как вообще прошел мой день рождения, как мы его отметили, как это вообще все было. В этом влоге я вам покажу примерно, что мне подарили, самую главную вещь. И сейчас нет в кадре, но она лежит недалеко отсюда. Оп! Забыл об этом сказать при подсъеме, но я надеюсь, вам безумно сильно понравится это видео. Вы обязательно поставите лайк и подпишитесь на мой канал. Ну что же, поехали! Кто понимали, сейчас пока 9 марта, время 21:24. У меня день рождения через 2,5 часа. У меня вообще, это первый год, когда у меня нет никакого вообще ощущения, что у меня ДР. У меня буквально даже нет никакого тортика. Максимум вон там вот, на подоконнике, как обычно, там срач. Короче, там где-то вот тут примерно дубайский шоколад. Потому что я девочкам буду завтра тоже дарить подарки на 8 марта. И мне там мама просто собрала целый какой-то джекпот. Ну, она мне помогала. Нет никакого как будто ощущения, что ДР. Буквально смотрю мою любимую гистологию. Вот. Уже 19 лет. 19. Итак, я не знаю, время уже 23:58. Я, если честно, вот сейчас думаю только об учебе. Вот прямо сейчас, сидя в этом моменте, потому что у меня ничего не сделано. Я не открывал еще аната этой недели. Я посмотрел чуть-чуть лекции, ну типа 44 минуты из 3 часов по гисте. То есть мне нужно... По гисте нужно еще методик, нужно выучить, еще тетрадку закон перерисовать, очень много всего. Но это вообще еще не открывал. Нужно английский слова выучить, я их ни разу до этого тоже не открывал. А в принципе, делал, ну, типа, химию завтра просто почитать, золотыми словами повторять. Биологию уже там потом четверг. То есть меня вот это только сейчас заботит. Меня вообще не заботит, что у меня ДР как будто бы. Первый год такой, что меня вообще, типа, у меня ДР, а я ничего не испытываю как будто бы. Блин, жалко на айфоне нельзя вот так нажать. Вот на Самсунге можно, на моем, на том телефоне. Типа секунды будет видно. Тут, к сожалению, нет. Только 23:59. Потрясающе. Пим-пим-пим-пим. Смешно. Все. Happy birthday to me. Happy birthday. Эту включаем. Мне что-то еще пришло. Стрелки крутятся все быстрее. Короче, максимально какой-то каламбурный день рождения. Даже у меня свечки даже никакой нет. С днем рождения, любви такого окружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Короче, все, happy birthday to me. Максимально очень странный день рождения. У меня впервые такой. Но что делать? С днем рождения, любви такого окружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Господи, я вам рассказываю. Вот я только проснулся. Время что-то было 5:40. Я смотрю, что на кухне уже свет горит, еще что-то. Все, естественно, обычно в это время спят. Думаю, ладно. Стою попить воды. Ну, типа, вообще как-то начинать уже собираться. Тыры-пыры. Прибегает мама. А я до этого, если честно, в историях видел, что она уже там торт спалила, так мы не сделали. Там что-то доктор Александр. Думаю, ну, как бы ладно, окей. У них там, видимо, какой-то прикол сейчас заготовлен. Там кто-то, какие-то гости, я не знаю. Я буквально не выпускают с кровати. А я не хочу спать вообще. То есть я, ну, вещи хотя бы собрал. Дуй! Слушай, дуй. Все загадал? Да. С днем рождения тебя. Что это? Открывай, Саш. Ой, господи. Как эти молодожены соски закатывают. В этом был прикол, Саш.
Поздравляем тебя, Саша, с днем рождения. Ты наша гордость, ты наше счастье, ты наша любовь. Итак, я уже дома, вы уже увидели, ну, дома я имею в виду в Москве. Вот, я уже приехал, время где-то 10:30, короче, в универ, мне сегодня в 2:30. Мне подарили iPad! Причем не просто там какой-нибудь iPad Air. Ой, так, наверное, было делать. 11 2025. Он заляпанный, поэтому я сейчас его вытру и вернусь. Вот он, короче, выглядит такой красивый. Это iPad Air 11. Вот задняя, как бы, ну, не стенка, как назвать, задняя, ну, крышка, я не знаю, короче, задняя сторона, немножко она грязная, я ее не особо оттирал, ну, допустим, ладно, потом это я уже сделаю, когда буду чехол засовывать. Во! Но на iPad, в принципе, прикольно довольно. Понятное дело, что на айфоне получше будет, но тем не менее. Мне нравится! Пока монтирую, хочу вам немножечко прояснить, как вообще что произошло и так далее. То есть мы с вами видели вечер, мы с вами видели утро. Меня поздравили таким вот образом, с тортиком, вот на этой вот, собственно, кровати. Далее я поехал в Москву, потому что 10 марта это был вторник, был учебный день. И потом я уже вам показал подарок, самый главный, который мне подарили. Это был iPad. Он у меня вот до сих пор, правда, на зарядке немножко сейчас, на данный момент. Такие вот у меня здесь уже обои с Валерией Филимоновой. Такой вот чехол, стилус, все уже пришло. Я этим активно пользуюсь. Полностью вот прям обзор на iPad я сниму отдельный. То есть будет отдельное видео, как вот я на всю технику снимаю, которая у меня есть. Что же касаемо того, что будет дальше. Сейчас я вам покажу, как меня ребята в университете, соответственно, поздравили именно 10 числа. Но это был вторник. И я день рождения потом в итоге праздновал вообще, по-моему, то ли 15, то ли 16. Сейчас не помню конкретный день. Потому что раньше я не хотел праздновать, тем более там 8 марта, все как бы дорого и так далее. И сложно найти вообще какое-либо место, поэтому сейчас скажу точный день. Да, мы праздновали с 15 на 16 число. 15-16 марта. В этом году я свой день рождения также отмечал в доме, в Вишхоме. Мне, получается, его выделили. Мы попросили, мне как бы это все одобрили. Вот, мама там все организовала. Извините за молотки на фоне, но, тем не менее, отпраздновали. Примерно такой же был концепт, как в прошлом году, но прошло все совершенно по-другому. И что же именно вообще такое было, более такие интересные детали, мы сейчас с вами уже увидим далее. Переходим к просмотру. Саша, отвернись! Ой, я там поджечь не будет. Что, горит? Все. Подожди! Все зажглось. Саша, на улице ветер как бы. Полевые условия. Ой, господи. Задуй свечи, в свой день рождения! Мои желания! Я желаю тебе крепкого здоровья, счастья, побольше сна, чтобы все удавалось, подписчиков, как у Ирины Аллегровой! У них, кстати, мало. Ирина Шейк. Ирину Шейк. Вот. Колечки пуговый Саша. Успеха на тебе годик, 3 подписчиков и больше. В общем, исполнение всех твоих желаний. Поздравляю. И вот тебе еще от нас подарочек. С днем рождения. У меня тоже есть, можешь подержать? Ну что же, сегодня уже 15 число, а значит сегодня будем с вами праздновать мой ДР. Вот, я просто этого вам чего-то не записывал, но короче, вот, у меня уже собрана здесь такая вот сумка, сейчас покажу. Тут овер много всего, вот и техника какая-то, провода, одежда. Решил, что, наверное, буду праздновать в этом. В штанах от целого костюма, и там очень красивая кофта. В принципе, я вчера одел, посмотрел как бы телевизор, да, у меня же в комнате нет зеркала. Правда, как планшет еще сюда упаковать, вот в эту сумку. Одеваемся и погнали. Ну что же, вот такая вот у меня санка вещей. Не знаю, как санка. Тащим, идем. У нас с вами в этот раз будет 10-й дом. Сейчас все покажу. Так, ну вот такая как бы прихожая, да. Заходим дальше. В этот раз у нас будет с вами не 9-й дом, как в том году. 9-й дом вот там вот находится в той стороне. Мы в 10-м. Он, в принципе, такой же, но он немножко типа зеркальный. Вот они как бы являются не братьями-близнецами, но, короче, по отношению друг к другу вот они симметричны. Дальше лестница на 2-й этаж, мы с вами позже поднимемся. Здесь вот такая вот ванна. Всем привет. Да, душевая кабинка. Соответственно, унитаз, раковина там, полотенчики. Что тут еще? Окно я забыл название. В общем, идем дальше. Выходим сюда. Камин. Такая вот еще
батарея, типа, телевизор. Вот это, кстати, не знаю, что там здесь, короче, много сладостей. Ну, какая-то история. Это, типа, в каждых домах, как я понял, еще какое-то детское меню. Ну, бог с ним, ладно. Вот такой вот, короче, красивый стол. Тут у меня немножко мой рюкзак лежит на вот этом потрясающем диване с этими полочками. Далее здесь у меня еще одна полка. Вот это вот большое количество еды. Очень вкусно. Я не знаю, куда мама столько... Ну, нет, я знаю, куда. Изначально вы слышали, сколько человек должно было приехать. Но в итоге вот такой вот... Вот такая вот кровать. У меня, кстати, в этом доме записано видео про мою неразделенную любовь в этой самой комнате. И еще я поступал. Я 100 лестниц как раз упал. Ну, в общем, вот такая вот та самая кровать, да. Вот именно здесь я вам поведал историю моей неразделенной любви. Далее, ну, тут еще такой шкафчик. А тут находятся у нас с вами эти... да, о, халатик еще есть. Потрясающе. Так, с вами давайте уже... Ну, как бы терраса. Можем, в принципе, выйти. Могу вам так быстренько показать. Тут, в принципе, ничего нового. Как бы вот... мангальная вот эта зона, вот как бы дорожка, там вот эта вот костровая чаша большая. Тут тоже можно как бы посидеть, все спокойненько. Так, поднимаемся тогда с вами уже наверх. Туп, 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 тупи, топи, топи, топ. Топ, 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 топи, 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 топ. Поднялись. Тут вот такая вот еще одна постельная кровать, да, с тумбочками. Тут такой вот комод. Тут, кстати, по-моему, был зеленый какой-то этот цветочек. Ну ладно. И такой вот потрясающий, ой, господи, как вам тут не упасть, вид на Вишхом. Вот. Конечно, я не очень его красиво как-то снял, но реально очень прикольный. Вот туда еще можно немножко посмотреть. На всю локацию вид практически. Ну что ж, блин, у меня камера не до конца заряжена. Но вы уже на моей GoPro-шке. Я размораживаю вот так вот креветки. У меня просто мама меню состряпала. Это да, не застряпала, она сотворила. Но я очень рад. Мне прям мама очень сильно помогла. Я прям хочу огромное спасибо сказать, потому что ну, как бы дом мне организовали, и мама прям реально все подготовила. Сейчас будем с вами варить картошку. Еще салат, конечно, можно. Ну, посмотрим. Тут, в принципе, еды, если честно, прям много. Я не знаю, куда нам столько, конечно, на пятерых. Ну, там может сейчас еще 2 человека подтянутся, но вряд ли, конечно, мало. Не тревожьте, умоляю, золотые сны. Не мешайте, я гуляю посреди весны. И горят огни в тумане, улетая прочь. И поют со мной цыгане всю ночь. Вон там лежит хомик, да, вы его уже несколько раз видели. Мама там решила жарить мясо немножечко. Ну, и мы ее не видим, ну вот. Женский форум с Олей Картунковой. Все. Воркаем. Сейчас картошку поставлю варить, потом еще что-то буду делать. Мама сказала, что я очень много картошки сварила. Мы столько не съедим. Я, в принципе, понимаю, ладно, допустим. Здесь меня она отправила посмотреть, что вообще происходит с мясом. Ну, в принципе, вроде все нормально. Там вот угли. Вот. Он сказал, где-то через полчаса надо будет снимать. Именно куски мяса. О, господи! Я сначала... Видите, она серая. И я увидел вообще чуть-чуть, я подумал, крыса. Или мышь какая-нибудь полевая. Но мясо не сгорело. Слава богу, так сказать. Вообще, Маруся. У меня павербанка, к сожалению, поэтому буду немножко страдать в том плане, что я сейчас начну делать салаты, но на камере осталось 15%. А у меня сейчас телефон заряжается. Салат будет с корейской морковью. Там что, кто-то идет? Еще куриная грудочка. И там еще этот, кукуруза. Гитара мается, ай-я, на пару с ней, душа печалится, ай-я, горю коней, судьба моя ретивая тебе не по плечу, ай-я, живу красивая, как я хочу, судьба моя ретивая тебе не по плечу, ай-я, живу красивая, как я хочу. Что же, хоть мы с вами прямо сейчас смотрим в стену, вот так вот я немножко сделал сервис. Забыл, как засервировал, как это правильно называется. Ну, в общем, вот так вот поставил как бы вот эти все блюдца, вот эти все стаканы такие, да, вилочки, все натер, все поставил. Вроде очень красиво. Я буду сидеть там, остальные как... Ну, кто куда сядет. Вот, так вот красиво сделал. Немножко себя чувствую Бривен де Камп. Но я реально отчаянная домохозяйка. В принципе, все готово. То есть вот мы сварили, короче, картошку с мамой. Ну, я сварил, она уже там потом ее выключила, так сказать. Надо делать цезарь, потому что
чисто зелень и сыр. Нужно, потому что... Где креветки? Вот они. Вот уже креветки мама их пожарила. Нужно их, короче, будет почистить, туда закинуть. И потом еще помидорки черри. Вот, этот салат тоже, в принципе, готов. Вот еще вот такой какой-то там салатик с вот этой капустой красной и с перцем. Вот, в принципе, достаточно красиво. Ну, тут еще какая-то свинина. Все, я переоделся. Единственное, у меня волосы немного непослушные, но вроде прикольно выгляжу. Сейчас вам покажу. Не знаю, куда ставить. Вон, здесь, наверное, получше. В принципе, это выглядит довольно прикольно. Вот. На гламуре. Ждем девочек. Они уже едут, если что. Они уже вызвали такси с Дмитрова. Они приехали на электричке. Вот. Ну, Валя там вроде должна снимать. Она вам вставит кусочки. Дамы и господа, сегодня мы начинаем наше увлекательное путешествие под названием «Доберись до Яхромы». Я никогда не снимала на YouTube. Я не знаю, что говорить. Вот. Но я жду, что нам будет очень весело. Я наконец-то хочу увидеться со своими любимыми ребятами. Короче, такой вайб. Выдвигаемся. И дошла. Я вроде я тут. Вот это сейчас я в стресс впала, конечно. Я вообще не понимала, где нахожусь. Я вроде, наверное, едет. Это было тяжело. Ой. Это была тяжелая миссия, но мы справились. Интересно, у меня там вообще фокус был. Они начинают учить гистологию. А я буду сейчас учить латинский язык. Надеюсь, что-то из этого получится. Все, девчата проехали ворота верхом. Идем встречать. Главное сейчас, правда, не упасть. Вон девчата едут. Я максимально забыл про влог, но меня пофасотетила Света. Сейчас вот там Соню фасотетит. Вот такой красивый там вид. Ну да, вот типа фасотетить у нас есть такое слово. Вон Полина стоит. Вот, почему-то никого нет, один дом буквально. Ну и вот мы там, два дома, один мы, один вот родителя. Так вот мы фасотетимся. Девочки там очень красиво делали фотографию. Это Полина. Жалко, никто не записал. Ну, короче, смотрите, красиво вот такая вот, видите? Ой, сейчас опять чуть не упал. Снег. Я думал, ну почему бы не пробежаться? Типа, красиво, чтобы меня сняли. Я попытался. Снег был вот до сюда. У меня все. Спасибо. Вот если люди просто будут идти, снимут дом, я думаю, возникнут вопросы, что за круг. Ну, ладно. Делай еще раз. Мы приготовили коктейль. Ну что-то пошло не по плану. И должно было, что я вот так. Перекупил. Он немного прилег. Ладно, давайте пока попробуем. На вкус, ну-ка. Я попробую. Это ты что попробовала? Ты же понимаешь, что еще волок пойдет? Кстати, после кислого апельсина коктейль сладкий. Я упала вообще. А, ну внутрь упала. Я на 0,5 снимаю. Это мой лайфхак, как зажигать камин. Я надеюсь, у нас получится. Короче, я пробовал спичками, их вот тут видно. У меня ничего, естественно, не получилось. Поэтому это все вот так заливаем розжигом. Я не знаю, получится у нас или нет. Но, во всяком случае, постараемся. Еще взял я с собой эту. О! Это тоже тяжелая артиллерия. Надеюсь, мы не загоримся. Слушай, нагорит-то горит. Александр молодец. Все, пошло. О, пошло дело, пошло. Все, лайфхак Теперь закончился. выключаем свет. Ой. Вы так... Но она сейчас разгорится. Да. Короче, ждем, пока разгорится. Все. Такой вот у нас костерчик получился. Ну, как костерчик, это камин. Вот, Света пытается это все красивенько сфоткать. Девочки там тоже что-то где-то сидят. Валь там тут лежит с Полиной. Вот, мы продолжаем смотреть 8 подруг Оушена. Мы уже вот на моменте, где они на Met Gala. У нас
Можешь снимать постоянно. Сонь, двигаемся. Камин прям идеально в тему. Зеленые глаза, называешь меня вертухи. Говоришь, ты это мне не зря. Сердце я У тебя я забрала. Все меня ругают служения, что уже детишки у нас двое. Только что делать мне с тобой тогда? Что же делать мне с тобой? А я вовсе не колдунья, я любила и люблю. Это мне судьба послала, лишь любовь мою. не судите строго люди, пожалей меня. Это жизнь суждено. Быть грешного вина. Не стоишь, но найти ее найти не могу. Пьет веночек до ночной воды. Одинокая стою на берегу. Вижу отражение своей мечты. Все, мы идем за маршмеллоу. Мне было очень хорошо. Мы жарим маршмеллоу на ноже, потому что палочки не привезли, я развел костер. В огонь брошу просто. Я пыталась найти нам шпажки. Мы их заказали? Ой, она загорелась. Как это есть? Вань, ну попробуй. Бай. Все, это мой блок, я пытаюсь не жечь себе руку. А до какой степени должно быть маршмеллоу, типа, это прожариться? Ну просто Пока черный не станет. Не, ну просто это. Оно с одного конца. Все, Саш. Я человек слова. Так немножко поджариваешь. Ну, оно с одного конца, когда пожарился. Это очень вкусно, особенно корка. Черная. Что я вам хочу сказать? Вот сейчас на моменте монтажа, немножко, правда, в другую комнату, чтобы тоже здесь вот покрасивее как бы фон можно записать. Я нас очень хочу поругать, что мы едим эти маршмеллоу с ножа, потому что, ну, с ножа есть нельзя. Можно себе абсолютно все что угодно там порезать во рту и так далее. Просто мы заказали палочки специально, чтобы, ну, как бы это все красиво пожарить. Но они не пришли. Валя сделала доставку, но просто не привезли. Очень прям ругаю нас. Так нельзя делать. Не берите с нас пример. Вот. Я хочу, чтобы во рту оставался честный вкус сигарет. Мне очень дорог твой взгляд. Мне не важен твой цвет. Я когда вижу, точно вижу. И некому вслед. Ну, текст, да, знать все-таки. Я так боюсь не успеть. Хотя бы что успеть. Замороженными пальцами в отсутствии горячей воды. Заторможенными пальцами в отсутствии, конечно, тебя. И я застыну, выстрелю в спину, выберу мину. И добрый вечер. Да, на во льду была. Я уплываю, и время несет меня с края на край. С берега к берегу сот мили, кот мили, друг мой, прощай. Я, короче, все таким вот шедевральным образом прибрал. Там у нас все моется, все делает чай. Сашечка, у нас хозяюшка вообще. Я так не умею. Он так быстренько хоп-хоп-хоп, и все готово.
Все, режим привандакам включен. Я так Всё. реально не умею, я без прикола. Все, теперь Соня у нас делает нам чай. У нас, короче, мы смотрим Крик 7. И лучше всех шарю в концепции я. Мы ждем, пока у нас Валя начнет орать, прости, мне язык заплелся. Вот. А также пьем чай. Ну-ка. Ставки нас. Ау, кстати, не сильно видно на камере, ура. Не знаю, сейчас ее зарежут или позже. Ну что же, я уже помылся, переоделся, мы посмотрели 7-ю часть Крика. Я не знаю, вообще выйдет ли этот влог или нет, потому что как будто здесь очень мало каких-то, в принципе, ну, файлов, данных. Я не особо снимаю сегодня. Ну, допустим, уже посмотрим на монтаже. В общем, мы сегодня как прошел день? Мы сначала поели, затем у нас был просмотр фильма, потом мы еще погуляли, потом мы посидели у костра, еще мы жгли камин, и потом еще посмотрели Крик. Вот, сейчас мы уже ложимся спать. Вот так вот, как-то и прошел день. Мне очень понравилось, прикольно. Настроение у меня, конечно, потрясающее. Они еще меня обвиняют, что они не могут уснуть. Вообще, они не оценили, что я пою в душе. Ну, вы представляете? Вообще. Всем hello. Ой, что-то я прям супер ужасно выгляжу. Наверное, уже где-то 10. Я сегодня наконец-то выспался. Вчера просто спал 4 часа. Мы уже все вроде проснулись. Вот. Там, насколько я понял, Соня в ванной. Да. Вот этот вот шалун спал со мной всю ночь почти. Я просыпаюсь, я вот так лежу. Так, да? Вот представь, что у меня глаза закрыты, просыпаюсь, он вот тут сидит. Буквально прям вот тут. А у меня в какой-то момент там уже планшет лежал. И он чисто на планшете. Не, он потрясающий. Но сейчас он что-то ушел. Потому что я что-то Ну, я его не прогнал, но я что-то проснулся резко, он убежал. Мы, короче, все уже с девочками убрали. Я вам чуть ничего не записывал. Вот мы собрали еду, которую домой повезем. Вот тут тоже девочки вещи собрали, все прибрали. Это мои вещи. Вон они все на веранде. Играют там вот с Марусей, я так понимаю, да. Я уже тоже как бы... Сейчас я к зеркалу подойду. Уже тоже собрался. Единственное, конечно, мне что-то волосы не особо укладываются. Ну, ладно, допустим, за нами уже приехала мама. Ей там просто дрова привезли пешком. Сейчас она нас заберет. Мы девочек отведем на станцию и все. И потом поедем домой. Ну что же, вот такой вот влог у меня получился. Я подумал, что это, возможно, будет прикольная идея закончить его в ванной, поскольку, ну, последний, который был в ванной, у меня больше нет. И закончить его в ванной, вот так вот тоже снять зеркало. Извините за звуки на фоне, там и телевизор, и папа что-то на кухне делает. Я пришел снимать сюда как бы завершение, и все сюда пришли. Каким образом? Сама не знаю. Более того, понятия не имею. В общем, такой вот влог у меня получился. Я надеюсь, вам безумно сильно понравился. Обязательно поставите лайк и подпишитесь на мой канал. Так вот. Там еще машина на фоне. Каким образом? Реально, мне imagine. Я надеюсь, вам безумно сильно понравился этот влог. Мне безумно сильно понравилось, как я отметил свой день рождения. Это было реально круто. Я не очень много снимал. Вообще, просто по минимуму. Когда вот захотел, тогда я снимал. Не специально, потому что иногда, когда я снимаю влоги, я снимаю специально, потому что, надо во влог вставить. Здесь я просто снимал от души. И, в принципе, это получилось, довольно прикольно. И да, может быть, и не идеальный какой-то влог получился, я просто немножко переживаю по этому поводу, но было круто. Я классно отменил свой день рождения. Вот, поэтому, если вам понравилось это видео, если вам понравился вы меня видите впервые, то обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк и нажимайте колокольчик. Ну что же, погнал учить все на новые уже коллоквиумы, делать новые какие-то дела. Подписывайтесь, буду вас ждать. Всем пока, ну а для своих, всем бай. Я надеюсь, эти звуки когда-нибудь уже закончатся в нашей семье. Пока!